Письмо за 15 февраля. Поезд Киев-Крылов. Он прибывает на второй перрон, станция Крылова. Поснимаем чуть-чуть. Поезд Киев-Крылов. Добро пожаловать. Локомотив ЧС-7. Триста третий. Видимо, 15 февраля. Поезд Киев-Крылов. Прибывает на станцию главный 15 февраля. Добро пожаловать. У него где-то года до 25-30. Очень длинный состав. И начинает тормозить. Хорошняйка уже ездил. Ну все, хорошняк.